Всем привет! Пришли мы сегодня на озеро. В планах у меня на сегодня попробовать половить рыбу. А то я так это зимой и ни одной рыбы и не поймал. Ну потому что еще особо не ловил. Так уже 15 февраля. Надо хотя бы одну рыбу поймать. Но прежде чем пойду ловить рыбу, для начала я разожгу костер. Чай вскипятить, да заодно погреться у костра. А то сегодня так-то не жарко на улице. Морозик. Чтоб далеко за дровами не ходить, подпилю эту скамейку. Так-то здесь сосна сухая, то что надо для дров. Ну, костер пусть пока что разгорается. Сейчас надо будет тогда еще за водой сходить, в котелок набрать. Да и потом уже чай кипятить. Да, сегодня видео может быть не очень длинное будет, так как я снимаю на iPhone 7, он на морозе очень быстро разряжается. Вот недавно было, наверное, процентов 60, он просто выключился сам. Так что iPhone не для зимы. Летом еще, конечно, можно поснимать. И то я летом с зарядкой ходил, с пауэрбанком постоянно. Очень быстро разряжается. Да у него еще просажен аккумулятор.
Вот, наконец-таки чай вскипел. У нас сегодня к чаю 2 пачки пряников и печеньки. Всем приятного аппетита. Но мурмышек я сегодня не взял, только буду ловить на блесны, балансиры. Хотя бы одна рыбка клюнула бы. Это за все лето только несколько окуней поймал. Ну и плотвичку тоже. Но что-то с рыбой вообще все плохо. Ну так на рыбалку хорошо ходить в такую погоду, когда ветра нету, солнышко светит. Хотя бы руки не так мерзнут. Но все равно мерзнут, но не так. Ну вот как только iPhone убрал в карман, сразу окунь такой маленький клюнул. Первая рыбка в этом году. Ну такого отпущу, пусть плывет. Еще кусок. Вот такой поросеночек. Моему брату клюнул окушок. Значит, здесь какая-то рыба есть. Так клюет, только не часто. Вот в том месте частенько раньше рыбаки сидели, плотву ловили. А сейчас что-то вообще там практически никто не сидит. На Кинама раньше там рыба клевала. Сейчас уже намного хуже клюет. Не знаю, что с рыбой происходит. За лето мне ни одной щуки не клюнуло. Ну, только моему брату и папе клевали щуки, мне нет. В позапрошлом году хоть какая-то щука была. Но сейчас дело уже идет к весне. Может быть, уже в марте, апреле клевать будет. Так бы хорошо было бы нарваться на кучу рыбы. Например, где-нибудь на Габазере. Или на Неге. Ну или на Сандали. А здесь около шалаша рыба что-то плохо клюет. Ну мне так рыба что-то пока что перестала клевать. Сегодня, наверное, день такой. Или еще из-за чего рыба не клюет. Но я сейчас пришел на берег. Здесь костер уже потух. Даже угли остыли. Немного слегка теплые. Придется по новой его разжигать и чайник кипятить. Тогда надо за дровами идти. Но здесь в этом лесу так-то дров еще хватает. Просто надо поискать.
Ну так сегодня рыбаки ездят частенько на собаках и снегоходах. Значит, что-то и клюет где-то. Ну, наверное, не здесь. А вот и дровишка. Только она уже вся гнилая. Ну, гореть будет. Вот еще дровишка. Ну, сейчас тогда эти дрова отнесу туда. Еще поищу. Только надо что-то сухого. Например, сосну или ель. Но сегодня уже за дровами можно не ходить. Этого должно хватить. Костер сейчас уже разгорелся. Но сейчас, когда костер разгорится, поставлю по новой чай. Время сейчас уже 16:52. Но мы недавно попили чаю второй раз. Сейчас пойдем еще половим, и потом уже домой пойдем. Ну, видео тогда буду на этом заканчивать. Всем спасибо за просмотр и до новых встреч. Солнце уже скрылось за тучами и за лесом.